Итак, доброй раницы, господа. Продолжаем мы сегодня разбирать Volvo. Кто не смотрел, Volvo у нас в данном случае L120 2005 года. Вот. Ну, это так, для информации. Вот. L120E 2005 года. Киловатты двигателя 168. Ну и общая масса. Не общая масса, а масса тары 21200. Хотя здесь написано 21200, на той стороне вроде бы там что-то чуть-чуть другое. Кстати, пойдемте посмотрим. «22 тонны» написано, да. 12 на первую, 12 на заднюю. Ну, не столь важно это все. Может быть, там просто. Тут, наверное, и бак где-то литров 250, может, где-то так. Вот, ну, не в этом. Суть в том, что пришло время, надо ремонтировать головку. То есть, ну, как бы головку двигателя. В смысле, ремонтировать двигатель. Вот. Так, ехал с объекта, в общем, последний отработали, все. Когда гнали ее домой на базу, получилось, что пробило, видно, прокладку где-то или что. Начало так тук-тук-тук, ну, цик-цик-цик-цик. И температура, хотя на датчиках, на всем было вроде нормально. Вот начало выгонять через разрешитель на бачок, весь двигатель в автосоле или в антифризе, вернее. Начала уже подниматься температура, лампочки все позагорали, что начал перегрев. В общем, стали. В общем, сейчас надо найти метки, снимем насосы. Это, кстати, топливный насос форсунки стоят, топливный насос. Здесь вот где-то в этом районе стоит предвал, походу. То есть надо эту крышку снять. Посмотрим потом метки. Выставим верхнюю мертвую точку. Может, даже шкиве не надо будет снимать. Должен открыться. Он как-то отдельно, я смотрю. Но тут вот заглушка какая-то стоит. Сейчас посмотрим, сейчас открутим. Все. Вот такие вот шланги. Надо, кстати, делать шланги тоже. Так, откинули мы генератора. Вот крепится и генератор, вот натяжитель. Пока его просто так положили. И с этой стороны, и с этой. Ремня, к сожалению, не осталось размера. Так. Вот размер 13, 12,5 и 1125. Ремень помпы и насосик. Помпа гоняю вроде. Вот цифры насосика, номер 0453 35 72. Он тут вот стоит на этих двух. Кстати, вот примуху такую сделали, пластинку поставили. Вот здесь ушки такие
пластину в гайку, в болт такой вот здесь есть. Просто не хочу конструкцию нарушать. Как-то удачно сделали. Это первый болт наш с коленвала. Ну, видишь какой. Кстати, точно такой болт. Ну, резьба не такая, но вот шляпка точно такая в мане. Таких вот манов старых. Точно такая шляпа. Заголовок. Давай. Следующий. Давай, следующий. Так, Вольву, блядь. сняли. Держи рукой. Какая-то какашка упала. Сняли маховика. Да. Шкивы. Маховик. А, да, шкива коленвала. Вот. Меточка. Ну, здесь отверстие, а там стоит. Слава, ты хреново положил. А, не, нормально. Не-не-не, а то им нужно. В сторону. Я думал, чтобы ты не отбил это. А вот здесь вот пупсик стоит. То есть вот так. Даже резиновая это стоит уже как у новейших. Что там ковыряешь? Грязь. Так, ну, сняли мы коленвал, немножко помыли здесь, прочистили, чтобы более-менее. В общем, датчик вала, я так понимаю, здесь стоит, чтобы его не трогать, потому что, может быть, он компьютером регулируется или чем там. Мы сейчас рассоединим вот этот провод. Вот фишечку, вернее. Чтобы этот не чекать. Попробуем открутить эти все болты. Вот снять крышку и посмотреть, что может быть. Здесь вот и есть верхняя мертвая точка где-то. Но столкнулись с целой проблемой. Никак не можно оторвать эту крышку, ну, снять. Есть такое подозрение, что все-таки вот в этом что-то держит, потому что болтаться, как бы все болтается, кроме вот низа. Здесь 3 болта открутили, здесь вот еще по одному понаходили. И с этой стороны, и с той. Ну, по ситуации так скажем, что не можем эту крышку снять. Видимо, что, ну, так догадки, что здесь вот, что на поддоне выпуклость, что здесь какая-то или трубочка стоит, не можно оттянуть. То есть, если бы кардан говорю, распредвал снять или что-то, может быть, его приподнять можно было бы. Вот, ну а так шевелится и назад прижимается. То есть решили двигатель не вытягивать, решили снять броню эту. Ну так, сейчас чуть-чуть покажем. Вот снимем броню, по ходу снимем заднего моста. Вот, по ходу снимем заднего моста, чтобы сюда в эти шланги и гидравлику не лезть. Ну вот, сняли броню, он лежит отсюда. Чтобы долезть до поддона, вот, надо будет еще вынужден открутить вот эти
4 болта и с той стороны 2 болта кардана положим и попробуем приподнять краном весь трактор. Вот колеса, может быть, чуть-чуть просто катанем туда, чтобы не откручивать шланги. Может быть, такая возможность будет. Кстати, уже нету защиты, только вот увидел. Вот. Вот смотрите. Вот это вот ходит мост. Да, диаметр где-то сантиметров, наверное, 25. Здесь вот так. 10 не везде, вот так. Да. Круг такой. Вот это вот мост сам. Это просто чашка крепления. Вот. Также походу может быть поменьше спереди. Сейчас мы вам покажем. А вот на чем держится мост Амкадора. Есть, да, сравнение? Потому здесь вот всегда и разбивают эти пальцы. 25 сантиметров и 5 сантиметров. И тут, наверное, 5 не будет диаметр пальца. Хотя, наверное, будет. Вот и разница вся. Итак, пока моста еще не чипали. Маслозаборник держал, блядь, отсюда. Вот отсюда маслозаборник держал. Так я же тебе про это говорю. Вот маслозаборник он и держал. То есть, если бы мы полезли дальше, мы бы его обязательно отломали. Потому что это и есть насос, Саша. Вот здесь стоит. Еще в придачу к этому. Угу. Ну и без косяка не обошлось. Оторвали датчика. Что за датчик? Еще пока не знаем. И что он стоит, мы еще узнаем в скором времени. Но одно успокаивает, что по запаху какой-то он подозрительный. Что мне кажется, что он уже подгорел. А вообще мне кажется, что он... Вот эти вот провода, они вообще здесь никаким боком не должны. Уже, может, давно его оторвали. И тут еще вот эти провода не понять, куда подходят. Потому что вообще к датчику, к этому вот эти провода идут. Рядом с ним вот эти провода. 10703 пока мест так. Американский УСА. Здесь какие-то тоже цифры есть. Потом разберемся. Ну вот, наконец-то добрались мы до этой крышки. Сюда, как вы поняли, подходила трубка. Это насос масляный. Вот эти вот выемочки есть на валу. Такие же выемки.
прокладку порвали. Соответственно, это еще целое. Прокладка была. Я думал, тут прокладки нет. Ну, не прокладка, да. Прокладка. Кусочки. Так вот это вот не чипай. Может еще целое. Будем сидеть выбивать. И вот на валу такие вот выемкой. То есть оно-то по сути дела и по-другому и не станет. Не поставите крышку. Ну вот и распредвал, то есть тут мы ничего не глянем. Метки, значит, находятся сзади. Ну, вытянули мы поддоны. Вот. Вытянуть только для того, что благодаря тому, что здесь вот крепилась на 4 болтах такая плита. Кстати, смотрите, сколько здесь мусора. И вот просто такие пласты. И сели, начали вырезать и поддоны чисто вот вывели вот краешком. Ну, как все равно тут рассчитали под этот двигатель. Мусора ужас, просто ужас. Смотрите. А здесь вон. Это вот бак здесь пластиковый на 230 что ли литров. Вон, кстати, это металлическая железячка сюда вот типа как защита такая стояла. Нет, Саш, не стоит на верхней мертвой точке. На бок стоит вот так. А что там еще за плита такая, миллиметров 5 по толщине по низу идет? Это чтобы не разрывало это, да? Ну, масло не болтало. Не масло, чтобы не разрывало на блоках. А, Вот поддон. Ну вот этот датчик. Я не знаю даже, что это он делал тут. датчик это масло, наверное. 1-1-1-4-4-4-9. И непонятно что. Ну и завершаем мы на сегодня работу. В общем, выставили мы, уже снизу посмотрели как бы верхнюю мертвую точку на ключа и вот эту трубу. Иди, ну. Вот, выставили мы. В общем, снизу посмотрели, поршня загнали кверху. Стоял он также вверху, но не были открыты клапана. То есть провернули на 180 градусов. Меток, к сожалению, мы здесь не нашли. Вот, одно единственное, что может быть как-то сейчас, ну, потом наметим чисто, как оно там должно быть примерно, хотя бы, чтобы, если вдруг, ну, тут, по идее, даже если мы будем вытягивать поршни, не должны мы сбить метки, потому что, ну, мы не снимаем вала. Мы просто будем прокручивать и снимать, смотреть, какие эти кольца. Вот. Ну, пока мисс уже вроде
на сегодня. И все.